Всем привет, я Алексей, канал Деловая деревня. Сейчас пойдем на поле, я вам покажу крольчатник новый, ну и дальше буду рассказывать за кадром, выключу звук на камере, потому что у нас ветер и, в общем, с таким ветром ничего не запишешь, поэтому пошлите. Итак, у нас был серьезный ветер. Я смотрел по прогнозу, это примерно 14-16 метров в секунду. Ну, примерно прикинул, когда он будет. Была мысль о том, что крыша на крольчатнике может быть. Вопрос в том, как она себя продержится, поскольку я не успел тщательно закрепить края. Ну, думаю, потом с лестницы, с торца встану, закреплю. Как обычно, ночью работаешь на основной работе, пока днем раскачаешься, проспишься, вылезешь. Соседи говорят, мы тебе там стучали, кричали, не знаю, когда они это делали, видимо, я спал. И в итоге я вышел в обед. Смотрю, ветер хреначит достаточно сильный. Я практически здесь закрыл запись микрофона с телефона на улице, поскольку бессмысленно там шел бы один громкий шум. В общем, видим, вот слева я сделал лестницу, из двух досок сколотил на месте. Она неподъемная, тяжелая. И видим, доски лежат на крыше. Мне пришлось во время этого ураганного ветра, как уже потом я понял, что он ураганный. Вот сначала я проверяю здесь внутри, то, что у меня творилось, ничего не улетело ли. В общем, оказалось, что ветер был чуть ли не до 30 метров в секунду, а 20 метров в секунду это уже весьма серьезное как бы ветрило. Но уж 30 это явно ураганное. Я не знаю, там при 30 или выше, при какой крыше начинают летать. В общем, мне пришлось бегать туда-сюда, все спасать. Это я уже сейчас снимаю после того, как я набегался, сам ураганный ветер сделал. Вот сначала я поставил доски на края крыши, потому что листы хлопали очень сильно с краев, прям как дикая птица. Вот. Особенно вот дальний край хлопал, где более длинная там доска стоит. Значит, я придумал тут же решение по-быстрому. Вставил вот такие короткие дощечки, они ничем не прибиты, то есть они просто туда вставлены под крышу. И с торца вот загнул лист и набил на них гвозди. Сделал на сторону я по-моему, 5 штук. Так, вот на этой стороне. Сейчас попробуем сосчитать. Так, сейчас сначала я тут покажу вам. Сейчас попробую увеличить, где крышу порвало. В общем, порвало ее на ребрах жесткости у листа. Вот, видим, значит, примерно в центре. Это порванное ребро, там трещина сквозная. Ну, с краешку здесь у двух ребер, в принципе, я думаю, что это не проблема, даже если дождик маленько покапает, поскольку это крольчатник. Вот. В общем, я вставил вставыши из досок, прибил их гвоздями. Все это приходилось делать при очень сильном ветре. Следующую крышу я буду делать однозначно перпендикулярно к этой, поскольку у нас основные ветры, вот сейчас, если глядеть на экран, с моей спины идут с поля.
Ну и буду, естественно, более тщательно делать торцы крыши сразу, изначально, капитально, в общем, чтобы ничего не летало. Вот. Ну, тут вроде все нормально внутри. Это розетка проведена, электричество работает, вроде ничего не улетело. А, кстати, ветром этот музыкальную у меня колонку уронила. Она валялась. Упала, зараза, прям флешкой об землю. Флешка немного погнулась. Боялся, что и звездец наступил. Ну, нет, дома посмотрел, нормально все работает. Вот. Пластик маленько там съехал. Не нарушил ее структуру. В общем, вот такой косяк.